Уметь летать, раскинув руки, отвергнуть силу притяжения, блаженство, дурь, а может, муки, но как легки ее движения. Через окно все выше, выше, воздушно, вовсе невесомо, спугнув котов с чердачной крыши, она летела в ночь из дома. Приветливо кивала встречным, таким же, как она, крылатым, и улыбалась им беспечно, свободно и не виновата. На языке лишь ей понятном луне рассказывала тайны и восторгалась, как приятно поймать звезду в ладонь случайно. Верхом на месяце горбушке качалась в облаке туманном среди планет, больших игрушек, ее манивших беспрестанно. А муж ей грел босые ножки, в глазах к больной таилась жалость. В кулак зажатой звездной крошки она счастливо улыбалась. На портрете задумчивый взгляд, от вещей аромат тот любимый, ярко-синий вечерний наряд, да на книжке стихов мое имя. Не печалься, я просто уйду в то пространство, где душам не тесно, превратившись на небе в звезду. Жаль тебя оставлять, если честно. Вспоминай. И если все же завыть, вдруг захочешь в тоске, и тисками безнадега смертельная сыть разрывать станет сердце кусками, яркий луч от далекой звезды, самый близкий и чудотворящий, свет укажет в потемках, и ты приоткроешь в столе нижний ящик, и листки со стихами прочтешь, что когда-то написаны мною, и, вздохнув облегченно, поймешь, что я рядом, я здесь, за спиною, оберег твой любовь и душа. Вот ты снова листаешь страницы, мне б коснуться тебя не дыша, хоть бы кончиком мокрой ресницы.